вы знаете, моя мама была очень против нашей свадьбы с моей бывшей женой. Она говорит, что она шлюха. Она спит с твоими друзьями в твоем отсутствии. Мать ее тоже бывшая проститутка. Отец бывший тюремщик, настоящий язык. Все говорили об этом. Я даже не спорил. Знал про нее все, про ее похождение. Я даже до сих пор просто не понимаю, не могу сдаться, как я смог связать свою судьбу с ней. Правда, она была очень красивая, добра, ухаживала за мной хорошо, в постели прекрасно. Откуда я мог знать? Я был уверен, что у нас будет с ней хорошо. И знал, что и горе будет много. И пусть счастье и горько, чем сырая пустота в моей жизни. Это я потом это придумал, все это. А тогда она просто подошла ко мне и сказала, пойдем. И пошел. И никогда не жалел об этом. Стали жить вместе. Счастье было. Много горя. Иногда страшно и стыдно. Но никогда не жалел об этом. Никогда никому не завидовал. Просто такая судьба, такая жизнь, такие мы. Откуда мне было знать? А если бы не было бы нашей жизни горе, то лучше не было. Хуже было. Потому что тогда и счастья не было. Не было бы надежды.